И с обратной стороны. Так, это ну, это сейчас. плита, в принципе, да. да, идет. Угу. Там вал, как бы, видите, уже выходит. Так. А, значит, здесь зубчатая цепь применяется не ижевская, а вот эта, да, да которая да, мощная? Широкая, широкая. Широкая? Да. Ну, хорошо. Вот, так, ну, а здесь со сцеплением он вот нарисовал? Я да, смотрю. но его можно будет исключить, эта проблема особо не будет. Просто да. я Федор Итальевич, тоже звонил, спрашивал насчет э, сцепления. Он говорит, вроде как сцепление он договаривает. Ну, ну, я на эскизе ну, посмотрел, нету. Да, то да, есть, да. как бы это можно изменить, будет эта проблема. Но это не будет. его нашлепнуть в принципе, да? Вы просто нашлепнули по сути дела. Не, он там как стоит, как надо. Ну, то есть, как бы и без сцепления проще будет даже конструкция. То есть, тут уже будет ну, да, да, да закрытая, получается, полностью плоская. Вот. А там уже просто на подшипнике будет, э, ну, в смысле, подшипник вала и цепь, угу. Так, вот сам адаптер там как-то можно вот посмотреть именно как он сбоку. Ага. Так, ну здесь просто кольцо на, на, на валу, на валу стоит, да. Его, в принципе, надо, чтобы он втулку имел еще. Здесь, здесь как бы насадку, да, непосредственно. Здесь втулку. Ну да, да, да. Ну он... это вот а? пока, пока а? что а? Он, а? как бы срисовано все с эскиза. То есть дополнительно потом, конечно, внес... то есть несем изменения, ага. это не проблема. Ясненько. Вот. Так, а ширина у нас корпуса сколько получается по здесь Виталий? Также 50. Сейчас 50, -то да, точно, корпус? Да. Сейчас И межцентровые мне а, Федор сказал, что 151. 151, да, да, получился миллиметр. Это из, ну, там цепь получается. Из цепи, в общем. Ну, длина цепи так вот, угу. ну, в том промежутке, который вы как бы задавали. Ну, я, с согласно. 4,55 миллиметров. 55 миллиметров, да? Это если по габаритным, то есть вот от стенки угу. до получается то есть. Да, ясно, ясно. Хорошо. И вылет 80 миллиметров, да, вот этой части у нас консоль Относительно стенки вот этой. Да, да, да. Относительно этой стенки все <как> <сюда> посмотрим. <как> uh -huh. Тут 115. Вот. 115, да? Ну это мы можем поменять, это, то есть, как бы, угу. я не помню, надо посмотреть по эскизу у вас, как там было. То есть там то будет вот будет. к этой крышке приварена труба вот эта, да, в которой будет расположена. Да, подшипник. она будет приварена, то есть она проточена, чтобы центровалась туда внутрь, лазарин угу. достаточно точно, она войдет вот так вот и уже обварится, то есть угу. она будет угу. именно очень, ну, как бы, мы делаем так соосность.